Здравствуйте. Я расскажу сегодня о вот этой вот ретро-вещи. Возможно, она у нас сейчас в сравнениях и во многих видео. Я расскажу, это синтезатор, который был подарен моей маме, когда ей было, может быть, 13 лет. То есть он уже ретро. В нем, как видите, никаких экранов, кнопок. Давайте подключим. Кстати, потом я буду делать гамунковую и показывать. Смотрите. Это такой звук, но тут можно, вот видите, сколько тут там. Например, можно включить 20 данс. Ну, вот такое. Похоже на трубу. А вон трумба. Это может быть, потому что надо было выбрать категорию, в общем. Много чего тут надо сделать. Вот так вот. Ну, вообще, очень хороший весь. типа э, ну барабан в общем прикольная вещь я ознакомил вас с этим это Yamaha стиру до свидания подписывайтесь на мой канал поставьте пальцы вверх